Дивлюся, витягує із того, з кабіни водителя, високий такий, у чорному всьому і біла маска на ньому. Оце я тільки він його витягнув, положив, і я вже не бачила, і що машина стояла, отакого от типу, як тут стоять дві машини, біла машина. Вот. Оце я тільки виділа, сюди я виділа. Сегодня примерно в 8 часов утра произошло дерзкое разбойное нападение на автомобиль Харьковской дирекции Укрпочты. В результате нападения было убито три сотрудника дирекции. Автомобиль развозил утром денежные средства по отделениям. Преступник в результате этих действий завладел деньгами примерно в размере трех миллионов гривен. Преступник с целью остановки транспортного средства, на котором он уехал с места происшествия, применил автоматическое оружие, но при этом никто из посторонних граждан не пострадал. Человек ⁇ мужчина, ориентировочного возраста 40-45 лет, атлетического спортивного телосложения, рост 185-190 см, был одет в темные бриджи, камуфлированную футболку оливкового цвета и бейсболку светло-серого цвета. С места происшествия преступник скрылся на транспортном средстве ВАЗ-2110, государственный номер Анна Харитон, 8632, Евгений Анна.